Желаю вам огромного благополучия. Хотите читать мысли без слов? Да, то нам по пути. С вами словарь жестов. Психоанатомический словарь нужен для расшифровки дальнейших жестов. Уши. Эгоистичность и претенциозность. Мы дерем за уши озорников, которые думают только о себе. Это люди, желающие получить все за просто так и сами не стоящие совсем ничего. Правое ухо – символическое местонахождение претенциозности, левое ухо – воплощение эгоистичности. Утверждение о том, что претенциозные люди редко переживают по поводу чужих проблем, полностью соответствует истине. Поставьте лайк, если больше узнали про уши. Далее расскажу про челюсти и что они символизируют. Всех благ, дорогой зритель, узнаем о человеке все.